Всем привет, друзья! Наступил ноябрь, и пришло время переобувки на зимние шины. Благо, комплект у меня остался от прошлого атласа. На них я проездил 4 года. И что хочу сказать, съездил я на балансировку колес, вот жалко, не заснял эти показания. Прикрутили пару колесиков с комплекта. И вы знаете, за этот период, хотя рекомендуют там раз в полгода, там, в сезон, делать балансировочку. Но я вот это делал и второй раз, первый раз, когда я бывал на диске. И буквально грузики просились 10-15 грамм где-то на сторону, на одном колесе, на другом. В общем, до такого предела, как бы, что... Но оно бы никак не повлияло на эксплуатационное свойство. На таких размерность, радиус 17-65, высота профиля, это даже не было практически заметно. Вот. Да, на зиме немножко машина мягче, но появился шум, гул такой. Все-таки вот эти китайские шины, гити, которые идут в комплекте, они достаточно хорошего качества. Они и не дубовые такие, как белшина. Видите, я на них привык. Они комфорт давали и тишину в салоне. Эти гудят. Но где-то немножко мягче подвески. И хочу отметить еще одну фишку. У меня аж колеса без датчиков ТПМС, вот эти второй комплект. То, естественно, спустя несколько километров у меня появилась ошибка на панели приборов. В общем, получается, что машина потеряла колеса. Вот, на прошлой машине постоянно отображались отсутствие колес. А здесь, в Atlas Pro, что мне понравилось, есть такая возможность. Это можно убрать с панели приборов. Заходим в меню и здесь выбираем бортовой компьютер и... где находится у нас давление в шинах, мы выключаем данный параметр. Вот. И после того, как мы уже будем перелистывать нашу подменюшку, уже у нас не будет высвечиваться ошибки. Но обратил внимание, что значок подковки все равно будет гореть и оповещать, что у нас отсутствуют шины. Ну вот такая ремарочка, пробег 6500, до ТО1 еще далеко, я думаю, после Нового года. Вот, ну, по расходу, возможно, немножко будет больше на зимних шинах, но это не суть. Вообще у меня на будущее, как бы, мысли такие, что изначально ставить все сезонки на оригинальные диски, где есть и датчики, и не заниматься вот этими уже переобувками. Поскольку у меня небольшие пробеги, за зиму вот выезжаю сколько там, 4000, может 5 за сезон на зимних покрышках. Ну, поэтому ездить аккуратно, можно вполне себе пригодные всесезонные шины. Вопросов пока к машинке никаких нет, эксплуатируем. Так что не прощаемся. До новых встреч. Всем пока.